ласки невыживания. Безмешно доверяю Твоей милосердности, играя понад все Твои страны. Отдаюсь Тебе целком и безоговорочно, как каким чином жить, и пхнувшись до христианской досконалости. Горячо жадаю поширать Твою милосердность, развивание справ милосердности, как для души, так и для тела, особливо клопотячися про невертання грешників, несучи утешення тим, кому потрібна допомога, хворим і засмученим. О Єзу, охопай мені як свою власність і свою хвалу, і хоч часом я дрожу від страху, свідомляючи свою слабость, але у той же час безмежно віру у Твою милосердность. Нехай же все люди своечасово познають Твою бесконцую милосердность, доверятся ей и прославляют Тебя на веки. Єзу милосердний, присутній серед нас, дякуємо за всі отримані ласки и перепрошаем за грехи наши. Просим Тебя за душу чистой церковь и законающих. Доверим наши просьбы все собрания на этом набоженстве, особливо ты, кто случается с нами про видеотрансляцию, и все наши интенции. Стільки святої сестри Богословної. Коли в рамы приходят другий раз те самые угодья, я еще больше лагодно обхожуся з ними и не даю им зрозуміти, що яны уже один раз были, каб яны не соромились, и тогда яны смело говорят мне про свои недостатки и хворобы. Хоть сестра каже, что так нельзя поводить себя без угодников. Из гуркота зачиняют мне перед носом двери. А не коли ж я нема, я поступаю с ними так, як поступил бы с ними мой наставник. Часом можно дать больше, не маючи ничего, але чим даючи шмат, але грубым чином. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, пройди володарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего живённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, благословенна Ty między żołczynami i благословенny плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его Одина, а Пана нашего, який був зачатий от Духа Святого, народився з Діви Марії, замужений при Понтії Пілаті, укрижований по морі був похований, зайшов на тхвані на третій день воскрес з помилуй, взошел на небо, сидить праворуч Бога Отца Всемогутного, а тут прийде судить живых и помилуй. Веру в Духа Святого, святый костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житье вечное. Аминь. Отец предвечный, оферуй Тебе тело и кровь, душу и плоскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, который просить за грехи наши и всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света.
деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Отче справедливый, отрываю Тебе тело и кровь, душу и плоскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, как просить за грехи наши и всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Отче справедливый, отрываю Тебе душу, тело и душу, тело, кровь и Господа, наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, как просить за грехи наши и всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Отче предвечный, отрываю Тебе душу и тело, и кровь, и плоскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, как просить за грехи наши и всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Отче справедливый, отрываю Тебе тело и кровь, душу и плоскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, как просить за грехи наши и всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, будь милосердный до нас и
болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad всім світом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad всім світом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się над нами и над всім світом. Покрой вода, яка виплила з найсвятейшого серця Ісуса, як кривиця милосердності для нас. Довіряємо Тобі. Покрой вода, яка виплила з найсвятейшого серця Ісуса, як кривиця милосердності для нас. Довіряємо Тобі. Покрой вода, яка виплила з найсвятейшого серця Ісуса, як кривиця милосердності для нас. Довіряємо Тобі. Єзу, Довіряємо Тобі. Єзу, Довіряємо Тобі. Єзу. Довіряємо Тобі. Святая сестра Фаустина, Молися за нас. благословенный ksiądz Mikołaj Sapolska, Молися за нас. święty Jan Paweł II, Молися за нас. Kyrie eleison, Христе Лейсен, Кириле Лейсен. Chryste, paczuj nas, Христе, вислухай нас. Ojcze z nieba Boża, Змилуй się nad nami. Synie Odkupiciel Święty Boża, Змилуй się nad nami. Duchu Święty Boża, Змилуй się nad nami. Świętая Trójca, Dzień Boża, Змилуй się nad nami. Miłosierność Boża i bezpieczna wodność Stworителя, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża i najwyższa doskonalność Odkupiciela, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża i niespostihajna любовь Святителя, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża i niezrozumiana tajemnica Świętej Trójcy, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża i проявление największej mocy Pana, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża i stworzenie Duchów Niebieskich, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka klicze nas z niebycia do istnienia, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka охоплює весь świat, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka dobra nas nieśmiertelnym życiem, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka chowuje nas od zasłużonego pokarania, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka uzdrowie nas z nieszczęścia wrogu, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka opravduje nas w słowie ucielonym, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka jest strumieniem z raną Chrystową, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka przychodzi z serca Jezusa, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka daje nam Najświętejszą Panną Marię za Macię Miłosierności, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jak uobjawienie tajemnica Boża, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, w ustanowieniu powszechnego Kościoła, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, w ustanowieniu świętych sakramentów, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, w sakramencie troski i pokajania, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, w sakramencie altara i świętactwa, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, w poklиканні nas do świętej wiery, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, w umiłowaniu grzeszników, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, w oświadczeniu sprawiedliwych, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, w udoskonaleniu prawedników, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, paliłka dla chorych i cierpiących, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jest ucieszenie zmęczonych sercom, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, nadzieja dla tych, kto w rozpaczy, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, jaka jest podróżniczym ludziom zawsiody i usюdy, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, что опережая нас ласками, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, spokój pobierający, Довіряємо Тобі. Miłosierność Boża, niebiesna rozkosza zbawienia, Довіряємо Тобі.
Милосердность Божия прохолода и полегка душу Христова. Доверяем Тебе. Милосердность Божия корона усіх святых. Доверяем Тебе. Милосердность Божия невичерпная критиця судов. Доверяем Тебе. Баранку Божий, який проявив найбільшою милосердністю відкуплення світу на крижі. Даруй нам пам'ять. Баранку Божий, який милосердно хвилюєш себе за нас, подчас кожної святої мши. Вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який з безконцей милосердності відпускаєш грехи наші. Змилуйся над нами. Милосердность Божия понад усією справі. Тому милосердность Пана прославлять буду навеки. Молимся. Боже, милосердность Твоя безмежная, ласкавой литости бесконция. Глянь на нас ласкаво и умацуй нашу надею на милосердность Твою, как мы николи нам от самых тяжких выпробований не поддавались розпаче, але завсёды с довером зганчались с Твоей волей, бо Ты сама милосердность, проспана нашего Иисуса Христа, благодаря милосердности, який с Тобой и Духом Святым оказывая нам милосердность навеки. Аминь. Таємницю сакрамента успаймащая всем, тратить моc здоровье права, Божьего высказывания, что нам разум не тлумачить, святло веры принесем. Богу вечному Троице, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разном, Творцу вечно життя, Духу, что от них походит, дал суд вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы назавсёды отчували в себе млёд Твоего откупления. Прас, який живешь и владаешь на веки вечные. Славлю Пана, Божьего